скорее открой. Тук-тук-тук. Нет, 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 точный нужен мне ответ. Идея! Давай посмотрим. Эй! Папа, заходи! Здорово! Привет! Маме дверь скорее открой. Тук-тук-тук. Нет, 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 точный нужен мне ответ. Идея! Привет! Маша! Мама, заходи! Ух ты! Дверь сестре скорее открой. Тук-тук-тук. Нет, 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 точный нужен мне ответ. Пароль! Сестренка, заходи! Вперед! Моя! Стой! Красный! Стой, стой, стой! Желтый! Жди, жди, жди! На зеленый ный! Ты иди, ди, ди! Зеленый. По сторонам, на улицу смотри. Осторожно, ты переходи. Следуй правилам дорожного движения. О нет! Давай! Майя! Стой! Окей. Красный! Стой, стой, стой! Желтый! Жди, жди, жди! На зеленый ный! Ты иди, ди, ди! На светофор внимательно смотри. Зеленый свет увидеть должен ты. Интересно. Оу! Стой, стой, стой! Красный! Стой, стой, стой! Желтый! Жди, жди, жди! На зеленый ный! Ты иди, ди, ди! Следуй правилам дорожного движения. На улице ты осторожен будь. И правила ты эти не забудь. Привет, привет! Как зовут тебя? Чтобы стать друзьями, с тобой знакомлюсь я. Меня зовут Майя. Хлоп, хлоп, хлоп. Будем друзьями? Топ, топ, топ. Ура!
вместе с нами пой. Папа выручит нас всех. Папу, О, нет. папу ждет успех. Пуф, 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 о да! В автобусе мы едем всей семьей. Вместе с нами пой. Дочка, дочка выручит нас всех. Дочку, дочку, дочку ждет успех. Шух, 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 о да! В автобусе мы едем всей семьей. Вместе с нами пой. Мама, мама выручит нас всех. Маму, маму, маму ждет успех. В автобусе мы едем всей семьей. Вместе с нами пой. Вместе, вместе, вместе всей семьей. Вместе, вместе справимся с бедой. Ай, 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 о да! В автобусе мы едем всей семьей. Вместе с нами пой. Майя и Маша. Привет! Мия! Мия! Где же твоя мама? Мия, Мия, Мия! Где же твоя мама? Это твоя мама? Нет! Это твоя мама? Нет! Это твоя мама? Нет! Это твоя мама? Да! Ура! Маша, Маша, где же твой папа? Маша, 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 где же твой папа? Это твой папа? Нет, это твой папа? Нет, это твой папа? Нет, это твой папа? Да! Ура!
Волосы короткие, длинные. Волосы длинные. Короткий, длинный, короткий, длинный, короткий, длинный, короткий, длинный. Классно! Здорово! Жарко! Очень жарко! Холодно! Очень холодно! Жарко! Холодно! Жарко! Холодно! Жарко! Холодно! Жарко! Холодно! Классно! Пикабу! Где же Майя? Пикабу! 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 Где же мама? Пикабу! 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 Мама! Пик! Пикабу! Где же Маша? Пикабу! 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 Маша! Пикабу! Где же папа? Пикабу! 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 Папа! Привет! Привет! Пять девочек в кровати мороженое едят, но падает одно и пачкает наряд. Мама папу просит дать совет: не ешьте на кровати, мой ответ. Четыре девочки теперь мороженое едят, но падает одно и пачкает наряд. Мама папу просит дать совет: не ешьте на кровати, мой ответ. Три девочки в кровати мороженое едят, но падает одно и пачкает наряд. Мама папу просит дать совет: не ешьте на кровати, мой ответ. Вкусно! Две девочки в кровати мороженое едят, но падает одно и пачкает наряд. Мама папу просит дать совет: не ешьте на кровати, мой ответ. Вкусно! Девочка мороженое ест теперь одна, но падает оно и грязная она. Мама папу просит дать совет: есть надо за столом, вот мой ответ. Привет! Слоник маленький, покажи мне папу. Это папа слон? Нет. Это папа слон? Нет. Это папа слон? Да, это слон. Маленький жираф, покажи мне папу. Вот папа жираф. Нет. Вот папа жираф. Нет. Вот папа жираф. Да! Это жираф. Маленький тигренок, покажи мне папу. Это папа тигр.
хорошо.